Всем привет, дорогие друзья! Очень соскучилась я по прямым эфирам, мне их так не хватает. И я просто решила с вами выйти поговорить о том, о сём, что да, действительно, дни холодают. Осень у нас такая уже прям осенняя, настоящая. Несмотря на то, что у нас в Сургуте солнечно, ну, днем еще можно как-то снять курточку и в футболке пройтись, но к вечеру все-таки холодает, а ночью и подавно уже холодно. Минуса у нас, конечно, еще нет, но все же дети ходят в школу, слышу сопли, кашель, говорят, что в классе многие болеют, ну и ходим на кружки. В общем, медленными шажочками подкрадывается к нам вирусные заболевания. Но это естественно. Летом организм отдыхал, уже ближе к осени наш организм, привыкший к отдыху и к лету, мало того, что его заставляет учиться и работать, он еще не получает ни солнечную энергию в достаточном количестве. И, конечно же, витамины тоже, если к нам летом поступали там с ягодками, да, там в лесочке ходим, гуляем, ягодки кушаем, все свежее, с грядки, то весной осенью мы уже все это покупаем, все это покупное, не, ну, как натуральное, но все же не выращенное на своей грядочке, и, в общем, организм уже начинает претерпевать какие-то вот такие стрессовые ситуации, что вот ему чего-то не хватает, и начинают хватать всякие вирусы и бактерии. Очень думала, как же помочь моим дорогим подписчикам и друзьям. Ну и решила я провести такой розыгрыш среди своих друзей, подписчиков, знакомых, где розыгрыш набора, который называется «Стоп ОРВИ», и, в общем-то, который непременно поможет каждому и сразу, и в принципе это все, что есть в моей собственной аптечке, да. Поэтому, кому это интересно, можете написать в комментариях к данному прямому эфиру слово «хочу», и я с вами свяжусь по поводу этого розыгрыша, расскажу подробнее. Вообще, я хотела бы еще в комментариях услышать от вас, как проходит ваша осень, как вы спасаетесь от соплей, как вы спасаетесь от этого кашля, какие народные средства, может быть, знаете. Вот. Кому интересно, какими методами я спасаю свою семью и себя, можете связаться со мной в личных сообщениях, и мы с вами пообщаемся на эту тему. А пока, чтобы немножко подбодрить организм, нужно достаточно спать, ложиться раньше, то есть вставать лучше раньше, да, до обеда не спать, потому что организм, он с утра хорошо работает у нас. И подпитывать себя различными морсиками, компотиками, достаточно хорошо питательно питаться, полноценные, чтобы у вас в достаточном количестве были и жиры, и углеводы, и белки. Особенно за детками надо следить, чтобы они полный объем питательных веществ получали, не только витамины, да, которые мы, имею в виду покупные витамины, нужно подключать и морсы различные. Ну вот, например, я морс как варю? Я вскипятила воду, но сахар я все-таки добавляю, кто-то не добавляет. Сахар добавляю, варю такой сироп недолго, а потом туда, например, если это брусничный сироп, я получается, ягодки свежие, ну, любой сироп так делаю, нужно потолочь, потом вот этот жмых весь поварить минут там 5-10, да, а уже сок процедить, и сок этот уже, когда выключили, сок вылить в кастрюльку, где вы отваривали этот жмых, и тогда будет морс супер полезный, он будет с витаминами, и такой более натуральный будет. С любыми ягодками я так делаю, вот. Что еще? Нужно подключать обязательно различные мясные бульоны. Но бульончик я варю, я всегда второй бульон готовлю. Это, конечно, долго кажется, но на самом деле, когда приноровишься, нужно поставить одну кастрюльку кипятиться с водой, а во второй мясо отваривать. Вот это мясо, как только
этот бульон, в котором находится мясо, и вот кости, вот этот вот костный бульон вскипит, нужно просто в тот кипящий переложить, а этот первый бульон вылить. Там ничего сложного нет. Все, в принципе, это делается параллельно. Нужно к этому привыкнуть. Когда мы готовим второй бульон, у нас все ненужные жиры, да, вот мясо, если там, допустим, жирок попадается, конечно, все срезаю. Эти жиры все, они получаются все в этом бульоне в первом растапливаются, и мы его выливаем. То есть бульон получается не жирный такой, получается полезный, и для ЖКТ он полезный, и для организма, и дети с удовольствием такой бульон едят. Лук я тоже, когда вскипит второй бульон уже с мясом, да, который я переложила, я туда добавляю головку репчатого лука, и когда вскипит уже, и прям мясо варю с этой головкой. Потом эту головку репчатого лука я убираю из бульона, процеживаю. И ну вот сегодня я сварила, например, борщ на втором бульоне. Это очень вкусно, это очень полезно. И в конце обязательно варки нужно добавить зелень. Сейчас вот еще, наверное, у кого есть своя зелень на грядках, нужно собрать эту зелень. Я уже летом это сделала, собрать и порционно заморозить. Все промыть, затем все это порционно по 2 столовые ложки я обычно в мешочек ложу, заворачиваю. Я как-то сторисы снимала, показывала. Все это вот завязываю. В этом же мешочке у меня получается 3 порции зелени. Там петрушка, но лук я обычно отдельно делаю, потому что ну, не совсем все дети, например, не очень любят зеленый лук в бульоне. У меня это петрушка и укроп. Вот. И в конце варки добавляем, например, 1 порцию зелени, закрываем и уже с плиты убираем. Ну вот получается такой вкусный наваристый бульон. Обязательно бульоны надо кушать. Ну и фрукты и овощи. Сейчас сезон, да, такой вот. Нужно обязательно, огурчики всегда должны быть свежие на столе, чтобы дети, например, подошли к столу, там не конфетки с печеньками стояли, да, а огурчик лежал, лучше зеленый, помидоры не стоит, огурчики там, ну пусть будут листья шпината, там стебли сельдерея, просто соломкой нарезать, ту же морковку с соломкой. Вы даже сами, когда захотите перекусить, вы к столу подойдете, у вас там будет такая здоровая тарелка, и это очень и очень полезно. И минимум, получается, вы, ну, как по минимуму хватаете всякую всячину. Вот. Ну и, в принципе, в завершение хочу еще раз напомнить, что я объявила новый розыгрыш. Розыгрыш называется «Стоп ОРВИ». Кто хочет участвовать в розыгрыше, кому это интересно, можете мне написать в комментариях «хочу», и я с вами свяжусь. А пока всем желаю хорошего настроения, будьте здоровы и не болейте.